одни, простившись с русским краем, уехали за океан. Другие – благостный Израиль, а третьи – Баглицкий туман. Их род оттуда, там их корни. Они здесь жили без корней и оказались всех проворней, поскольку без корней вольней. Теперь они хулят все рашен. Есть среди них мои друзья. Друзья, правдивы речи ваши, но это родина моя. Мои-то корни здесь, в России, в моей деревне небольшой, с большим просторным небом синим, с отцовским садом и межой. Есть радость и печаль, и слезы здесь, где живу и где пою, и где счастливые березы поют о том, что накормлю. Дельцы здесь землю покупают и перепродают. Но я-то знаю, не запоют их души тут. Здесь хлеб мои растили предки, меня качала здесь волна, и я на древе здешнем ветка, и потому я здешним ветром, проселком пыльным, лесом редким, корнями здешними сильна.